Здравствуйте, дорогие друзья! Недавно мы на Козьем форуме обсуждали кашель коз. И вот я вам что хочу сказать. Прежде чем пичкать без конца и края козу какими-то глистогонными средствами, думая, что она кашляет из-за того, что у нее там глисты, посмотрите на вот эту вот периодически кашляющую козу. Знаете, почему она кашляет? Она давится. Вот она, сейчас она уже спокойно на меня реагирует, но когда я захожу, она своей мордуленцией ко мне тянется, пережимает вот здесь вот трахею, слышали, сглотнула, и начинает кашлять, как пропастина. Я сначала тоже боялась первые 2 года. Сейчас меня уже попустило. Это у нее такой прикол. Поэтому, прежде чем думать о плохом, подумайте о том, что козы вас любят. Да, Роска?